Всем добрый день. Времени у нас сейчас 15 часов 15 минут. Снова звучит сирена. Я стою так на мосту, машинку пришла, и снова воет сирена. На 2 метра примерно вода у нас сошла, но снова идет сирена. Так что не расслабляемся, ждем дальше. Сейчас я сняла, что после потопа тут творится. Каша-малаша. Обещает второй. Ждем. Никуда не уезжаю. Вода пошла на спад. Потихонечку уходит. Вон уже видно 4 ступеньки. Все в мяше. Вода потихоньку идет назад. Люди уже в мяшу со двора выгребают, кто повыше. Это у Вики. У Вики в доме. Ты понимаешь, блядь? У Вики дом затопило, у Дианки дом затопило. Кошка вон на крышу забралась, спасается. Вот что творится. Это где я раньше жила, на Мостовой. Больше метра, наверное, да? Воды. Вот что творится. Это пипец. Ну, метр, наверное, да? Я не знаю, если пробки нет, проедем. Но тут течения нету, просто потихонечку водичка идет, приближается. Все выше, выше, выше. И это кошмар. Вон кыска спряталась на крышу и посматривает вниз, что творится на белом свете. Ладно, хоть посветло. Они в темноте. Это все случилось как 3 дня назад. Вот такие сирены опять завыли. Точки над горами. Такие серьезные. Дождевые. Как местные ребята говорят, если сейчас пойдет сильный дождь, то будет вторая волна. Вот мы и не расслабляемся. Я сижу в машинке, никуда пока не двигаюсь. Позвонила там, где я живу, на Ленина. По Ленина, конечно, шел хороший поток воды, но во дворе у нас сухо сейчас было. Я сижу и жду. У моря погоды.